На какую гору? А потом дальше. Поэтому не переключаемся. Смотрим это видео до конца. Ну и наше заветное «Погнали!» Юху! Пять лет назад Денис сделал мне предложение. Было бы здорово, чтобы в ЗАГСе помимо родственников и друзей присутствовала фея, которая бы каждой женщине говорила о ее будущем. Тогда я и подумать не могла, через что мне предстоит пройти, какой ужас я испытаю на себе от силы природы. Для меня была загадка, что у него на уме, что движет им, когда он тащит меня в горы. Может, таким образом он пытается сделать меня счастливой или просто играет в рулетку с судьбой? Каждый раз, поднимаясь с ним все выше и выше, я не жалею, что тогда ответила на его предложение «да». Ален, ты на позитиве? Я заводной. Я на позитиве. Я заводной. Я на позитиве. Я заводной. Я на позитиве. Сначала тягомотина вот так вот все тянется. Вроде про горы, а тут все затянуто. Короче, сейчас заново попробуем. Сейчас в дружной компании отправляемся мы в горы, а именно до озера Артемьева и до пика Новокшонова. Идти туда нам около 6-8 часов, а сейчас около 9. Это вот, представим, давайте команду. Это Владислав. Он на разливе. Привет! Он говорит, что с утра пить можно. Я на разливе. Кстати, мой друг детства. Это Алена, тоже моя любимое детство. Да. Это Саша Костриков, Файна Питбуль. У него самая лучшая собака. У него свой YouTube канал. Подписывайтесь на него, смотрите его видео. А он, кстати, у него Файна, где бегает. Иди сюда быстрее. Быстрее ко мне. На лестницу залазь. Нет, с этой стороны. Иди сюда, с этой стороны. На лестницу залазь. Покажи, как на лестницу залазить. Давай, еще. Еще. Ну вот, Еще. друзья, собственно, вот такие трюки Еще. и умеет делать его собачка. Еще. Поэтому обязательно заходите прямо сейчас вот на эту ссылочку, да, и смотрите канал Файна Питбуль. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, помогайте развиваться данному каналу. Смотрите, какая очаровательная собака, друзья. Да. Все, сейчас мы уже покушали. Бутербродики были, все нарезали в пакетики, все, что есть. У нас вот тоже лучок, огурчики, хлебушек, все порезали. Сейчас покушали. Сейчас аперитивчик небольшой и отправимся очень быстро в гору. Какой тяжелый рюкзак, как его тащить-то в гору? Это транспортировочные, конечно. Не, они Чтобы для ты асфальта когда идут. перевозишь их, чтобы ничего не проткнуть. Не, ну у меня-то вот. Вот ты по этим ходишь. По ним надо ходить? Конечно, ты чё? Короче, оказывается, сейчас такая ситуация. Вот, это резинки, на Влад говорит, что это транспортировочные колпачки, чтобы Я никого... думал, это наоборот, ножки типа, чтобы удобно было стоять. Скажите, что насчет этого думаете, что на самом деле это? Нужно вот так вот ходить с палками, чтобы острие было? Или должны быть колпачки? У нас вообще они продавились, что Я уже 60 затасканные. километров шел с этими палочками. Все, уже около 10 утра, мы здесь, наверное, уже минут 30 трёмся, никуда не идем, так что все, теперь нужно нам ускоряться конкретно и идти быстренько. Ну, ребятки, настрой хороший? Ну, вроде бы, да. Ну, что тухленькие какие-то вы. Вот по таким джунглям сейчас мы пробираемся, чтобы дойти до основной тропы. Короче, вышли мы вот в такой вот бурелом. Здесь сели, сходил в 2014 году. Я вам там видео покажу с квадрокоптера. И все здесь наломало, все деревья.
Сюда эти все камни в поселок пришли. И вот сейчас здесь что попало, а не тропа. Но идти надо, через них перебираться. Ну иначе никак. Ну вот, уже с самого начала у нас какие-то препятствия непонятные. Вон группа у нас задерживается. Я не знаю, что там, кто куда пошел. Наверх Влад зачем-то пошел. Аленка здесь идет. Ну тропа точно вот здесь вот она идет. Вкусно. Так, не беги туда, силы не трать. Вот кого первым медведи сидят. А Файна? Меня Файна защитит. Твоя собака у нас! Вот смотрите. Смотрите на Файна. Файна, у нас косточка сладкая. Палка! Файна, палка! Ну вот мы радовались, что тропа так быстро начинает заканчиваться. А тут-то видите, какой подъем крутой. Затяжной подъем. Вон Саша снизу идет. И вот вверх надо вот так все топать. Я как понимаю, это будет сейчас продолжение. Так, Файна, меньше бегай. Это будет весь маршрут так сейчас идти. Вообще, сейчас сколько нам осталось идти, это будет постоянно. Сейчас решили устроить небольшой привал, заодно подождать нашего товарища Саню Кострикова. Это он у нас отстает. Тяжело. Давно в горы не ходил. Ничего. Но мы тоже Догонит. решили немного отдохнуть. Батончики пока съесть, потому что что-то энергия быстро ушла. Главное, что мы рывок сделали, 1,5 часа без остановки шли практически. Так что сейчас можно отдохнуть, водички попить. Ой, и видом насладиться. Ну и коллегу нашего подождать по цеху, друга нашего. Тут уже ветерочек такой, более-менее сильный. Иди, Саша, сюда, присаживайся на хобу, отдыхай, грей жопу, перерывчик 5 минут. Какой 5 минут, блядь? 5-7. 10 хотя бы. Живительная вода сибирских источников помогает путешествующим в буквальном смысле свернуть горы, прибавляя в них сил и все больше энтузиазма. Язык? А, ну это хорошо. Это вообще полезно, на самом деле. Ну это серьезно говорю, логопеды здесь не вот эти упражнения делают. Да как бы это и взрослому полезно. Ну, я имею в виду в плане того, что у тебя будет речь внятная. Идем уже примерно часа 2, может чуть больше даже. Высота уже 1500. Это примерно мы уже 600 метров поднялись. Ну знаете, что это хорошо, учитывая, что какой у нас запас сил, да? Идем достаточно в темпе. У Алены болело колено. Купили ей вот такую вот штуку, чтобы коленный сустав она будет держать и боли чтобы не было. А на правую у нее такой более-менее простенький, просто держит колено. Ребята, вот вы подписаны на канал Дикарями, да?
Я очень вас прошу, если вы хотите увидеть такие красивые места, вам надо сначала подготовиться. Подготовьтесь хорошенько, тренируйтесь дома, приседайте, не знаю, бегайте. Но не подготовленные не едите. Это только в ущерб будет. Это я вам говорю как профессионал, который не подготовился. Нет, Сашка. подготовьтесь, ребята, вы смотрите канал его, вы хотите путешествовать. Подготовьтесь, легче будет. Мне кажется, надо сначала вообще начинать с этого, как его, на шаманке-то эти скальники, 33 богатыря-то, по ББТ сходить, на Витязь сходить, а потом уже вот в такие на пике лазить. Если Да. с непривычки, то очень будет тяжело. Я маленько попозже пойду там. А меня все равно видно будет. Я спрятался. Щенки, файно, щенки! А куда идти? Вы узнали тропу у Лешего? Тропа здесь. Леший, куда нам идти? Вот. Немного поднялись, где-то здесь рядом обзорная площадка. Сейчас по треку сверимся. Вот уже горная растительность. Здесь даже можно палатку, если что, ставить. Красиво, классно. Вот смотри, вот Вообще красиво. красота. Вон в ту сторону. Сейчас я по треку посмотрю. Все, здесь у нас перевал 20-25 минут. Кушаем, пьем, отдыхаем. Здесь монетка. Алена, подними рубль, пожалуйста. Нет, нельзя, это духом. А, это духом. Все, мы сейчас тоже духом дадим все, что нужно. Здесь запустим квадрокоптер, отдохнем. Саша, иди сюда, у меня вода еще есть. Все, сидим здесь, отдыхаем. Плечики свои расслабим. Передых, короче, у нас здесь будет. Смотрите, вид отсюда такой красивый. Но вообще сильно так хорошо не видно. Так что будем запускать квадрокоптер туда. Вот так. Вот. Саша! Ой, ребята, как пить хотим. Давай. Пей водичку. Моя девочка. Пол кружки выпила, ребят, прикиньте. Пол кружки. Даже полбутылки. Это, ну на, допивай, ладно, уговорил. На. Там. Короче, сейчас запускаю квадрокоптер. Уже, знаете, такой пробрасывает снежок небольшой. Дождик пошел. А, жесть, конечно. Но он вообще шалат, шапку одел, все оделись потеплее. Короче, сейчас мы быстренько перекусываем и идем. Растворюсь, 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 растворюсь. Растворюсь в этих красках дня. Развенчаю миф про тебя и без себя. И пусть все нелегко и как-то рвано, меня излечат собственные раны. Где же ты? Где же ты? Где же ты моя? Где же ты? Где же ты? Где же ты моя? День к концу, ждать тебя, и огни горят. Мне говорят, не будь дурак, оглянись назад. Где же ты, моя нимфа, что околдует этот мир собой? Не хватит только взгляда, и можешь делать все, что тебе надо. Где же ты? Где же ты? Где же ты, моя? Где же ты? Где же ты? Где же ты, моя?
Wi-Fi. Красивый вид, конечно. Гора снежная. Заснял немного. Ну, классно. Вот. Неужели мы пойдем на эту гору? О, кайф, смотрите, как она какая красивая, классная. Вот кое-кто из нашей команды только что хотел слиться и говорит, нет, там снег опасный, я не пойду. Я говорю, ну ты чё, бля? Ну ты чё? Пойдем, конечно. Я беру 2 палки вот так вот в руку. И одной рукой буду хвататься, потому что жесть. Здесь скользко. Очень. Так что идем. Одной палкой упираемся, другой держимся об ветке. Опа-на, опа-на, опа-на. Оп, оп. Оп. Ой-ой-ой, нога чуть не провалилась в воду. Красавчики. Вот тут можно брать воду. Вот так у нас делаются дружеские селфи. Все, одевай рюкзак, помчали. Вы куда? По низу здесь. Алена, по низу указатели идут. Эх, что бы они без меня делали. Так вот ходят. А ничего не видят. Хотя тут чуть-чуть осталось, чтобы дойти вот до развилки, да? И пойти до пика Новокшонова. Погода нормальная, хорошая. Файна вон, бедняга. А? Файна. Как думаешь? Нормально? Хорошо. Вон они эти опездалы. Короче, пошли мы по этой развилке. Решили сейчас вот здесь вот рюкзаки оставить свои и идти дальше. Это идет дорога уже на пик Новокшонова. Час 14:30, время хорошее, в принципе, на 35 минут мы идем с отставанием, но мы идем очень хорошо, я думаю, время у нас в запасе, это нормально, 2 часа где-то до горы идти, 16:30, 1,5 часа вниз до озера, все отлично будет. Вижу. Ну да. О, ладно, камни летят. Так, повыше чуть-чуть заберусь. Ну. Все, отошел. Короче. Камням спускайте. Ну мы по камням, Саша, пошли. Или мокнуть можешь. Туда, Алена, не иди. Выше. По камням, ребят. Короче. Только надо друг за другом идти. Сложная тропа сейчас идет по камням. Есть по лесу. Но по лесу очень мокро идти. Короче, а по камням вообще тоже жопа, в принципе. Большие камни могут сорваться. Смотрите. Я даже не знаю, что лучше. 50 на 50. Пиздец. Жопа. Здесь вообще почва рыхлая, все осыпается. Короче, по этому пику надо прямо идти на пролом, лезть вверх. Тут, смотрите, вода есть, ручеек, если что, так что можно за воду сильно не беспокоиться. Но вид, конечно, здесь очумительный. Просто зацените этот вид. Ради этого вида сюда можно забраться только наполовину. Но мы пойдем до конца. Но надо отсюда выходить с этих камней и уходить туда в лес, где трек. Все-таки лучше идти по туда, где указан трек. Снежок. Все падают. Вот такая вот дорожка у нас. Просто по снегу идешь, лезешь, помочь никому не можешь. Трека нормального здесь нет ни у кого, что все быстро зарастает. А пик не сильно популярный. Владик? Да? Я не знаю, где она, вон там где-то. Мне вообще пока не видно. Короче, вот такая вот красота. Мы поднялись более-менее в сухое место. Но идти нам еще идти, в принципе, до пика. Так что не расслабляем свои булочки. И идем дальше. А вы идете, наливаете чай,
продолжайте просмотр вместе с нами. Ведь дальше будет самое интересное, когда поднимемся сюда наверх. Да. Вон и Алена идет. Ну вот, я же вам обещал, что будет еще жесть в нашем ролике, да? Вот это же скачок. Идешь, продувает тебя ветер, а мы такие на лесике, сейчас поднимемся, такие думаем, кайфово будет. Ага, по сосатушке, блин. Короче, идем. Нам идти около часа еще до вершины. Алена вон топает, Влад пошел. Сейчас орешек паяли. Так-то хорошо все. Правда, вот Саша, Файна. За Файну жалко. Саша еле идет. Прикиньте, Файна, да, вот вся дрожит и холодно, пипец видно. Ну, мокрая вся шерсть. Да ладно, мы люди еще как-то, да, адаптированы. Ну и собака, она тоже не горная, нифига. Вот. Алена вон вверх ушла, уже высоко. Вон тот хребет, это и есть пик Новокшонова. Саша, не знаю, сейчас я камеру удлиню на максимально, да? Не знаю, видно ничего. Ветер уже конкретно штормовой. Бывает так порывами до 20 метров в секунду. Знаете, я так думаешь, ну какого хрена? Вон Алена как далеко ушла. И что она будет делать? Сейчас поднимется. Надо ждать замерзать. Хана. Буду догонять Алену. Вот такая красота. Ветер у нас более-менее притих. Красиво. Там у нас тучи, облака. То есть мы будем выше облаков, по идее. Здесь у нас Влад. Влад, помаши ручкой. Помочи. Здесь у нас Алена, которая кушает, да, режет? А где-то Саша, он вообще живой у нас? А он там Саша вдалеке. А, да это же Саша, вон снизу. Файна Питбуль, я его отсюда узнаю.
Смотрите, а тут-то какой обрыв. Ух! О! А вот это вот пик Навакшонова. Блин, конечно, жесткий он. Блин. Ну да, чисто камни, которые мы не любим, да? Вот это все камень, камень, хребет, смотрите, а тут того. Вот это мощь, вот это сила. Ну вот, Влад уже туда поднялся практически, ну или поднялся даже. Пока мы здесь фотографировались в этом снегу. Кстати, а кто говорил, что нельзя в снежки поиграть? Вполне можно, а? Стой, потом, Алена. Вот так вот по хребтине нам сейчас идти наверх. Да, тяжело, камни шатаются. Ну ничего, главное, что сейчас снега нет, более-менее на солнышке. Время у нас еще вдоволь. О, шатает, как ветер меня. Да, Костриков, кстати, он решил не подниматься. Позвал собаку сдалека. Видимо, вниз пошли, не знаю, что он там сейчас делать будет. Ну, выживать что. Вершина это, кстати, 2300 где-то. Пик Навакшонова. 2300. Ух, неужто, прикинь, неужто подразъяснило, да? Кайф, конечно, вообще красиво. Сейчас на горе будем фототься. Все, мы выше облаков. Здесь уже реально зима, мне кажется, сейчас минус 10 это точно, потому что вообще руки замерзают, ноги замерзают. Но главное, нам нравится, да? Очень нравится. Аленка вся в соплях, в слезах. Опять думала, красивой будет. Но, девушки, в горах тут вообще невозможно быть красивой и макияж сохранить. Смотрите, у меня какая страшилища. Алена, видно, у нее рот замерз уже, не может нормально говорить. То есть она уже тоже достаточно в таких условиях, ну, жестких, прям выживает. Ну все, господа, это пик Навакшонова. Правда, все в снегу. Ну, жесть, конечно. Да ну нафиг здесь стоять. Все, мы это сделали. 2322 метра. Все, ну мы красавчики вообще. Ух. Тоже здесь идти. Ребятки у нас вон веселятся. А что такое? Нормально? Ноги замерзли. Короче, у нас традиция, да, мы везде бухаем. Традиция такая есть. Забрались, везде бухаем. Так, ладно, пожалуйста, начни в стопочке, если получится. Стопочки, я не буду их наливать. Да? Алена нальет. Руки, блин, Да? пальцы онемели. Садвига у меня отошли. Отошли? Ну, отошли. У меня онемевшие, Нет. у меня на ногах онемели пальцы и на руках онемели. Все бы мокрые весь. Сейчас мы нашу самогоночку охладим в снегу. Нам повезло, у нас будут холодные напитки нынче. И найдем наши стопочки, друзья. Вот сюда мы, скажем так, аристократично проводим время. Держи палку. Давай. хотя бы. Что-нибудь подержите. Я не могу сидеть. Жесть. Находимся как будто в какой-то стране драконов неопознанных. Посмотрите, какая красота вокруг нас. Едим батончик. Нет. Влада аж трясет, да? Ладно, Алена, не надо рюмки нафиг. Ну как это не У надо? тебя тоже руки трясутся. Нет, у меня ничего не Давай, трясется. давай, нормально. Я Давай. наливаю. Итак. Итак, ну и что ж, мы... Вы не подумайте, друзья, что мы алкоголики. Мы просто походники в Сибири. В Сибири только так. По-другому ты не покоряешь горы. Это была мошка. Ой. Слушай, а мне вода попалась. Прикиньте, на них самогонка, у меня вода. Мне больше и врать не смог. Закрываем, убегаем. Изумительный кокос. Сейчас бы райского наслаждения, да? На пляже загорать. Ну что ж, друзья, в путь, в путь. Мальчики только что исполнили традицию Влада. Пометить территорию гор. Проверить все-таки, как это писать против ветра. Вон они.
Ну что ж, впереди нас ждет нелегкий путь, нелегкое испытание. И действительно, давайте встретимся с вами уже в лагере. Пока. Палец, палец, палец! Палец жрут, помогите! Ага, за помощь! Да у него реально... Она мне, смотри, у меня перчатку ест, она, смотри, перчатку съела. Охренеть, вы что, дебилы? Ёпти мать, там, короче, пиздец, с ума сошли, короче, ребята у нас. Я дальше пошел. Не знаю, что с ними творится, походу у них какое-то горное безумие. Ну я пошел. Да, тропа тяжелая. Ну все. Дура, что ли? Никогда не повторяйте именно это. Это отчаянно, друзья. Но мое колено ноет. Я не могу идти. Я только могу катиться. Хорошая, между прочим, горка. Она, кстати, может вас затормозить сложную минуту, да? Раз, два, три, четыре, пять. Гоу, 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 гоу. Гребаные дебилы, блядь, что они творят? Камень тормозите. Подожди, у меня там пиздец снега. Что, серьезно снега? Ё-моё, да у тебя все трусы в снегу. Да не, нормально, Влад. Вот здесь только. Она просто мокрая у тебя. Нормально. За спину, блядь, обтряхни, я не прошу задницу мыть. Подожди. Она у тебя чистая? Задница у тебя Влад, нормально? Блядь. тебя прокрыть, у тебя просто намокло. На, у тебя намокло. Короче, ребята, все, это полный... Да достали, бля! Я чувствую комментарий, Фух, улетела камера. Короче, я решил сделать как Алена. Мне вообще на все посрать. Блядь, мне тоже тяжело. Ну его в жопу нахуй. Короче, я сделал так же, как Алена, под жопу себе эту. И нахуй покатили, ебаный в рот. Такие, блядь, до самого низа. Да посрать, блядь. Ну нахер, блядь, ебаный в рот. Ну нахуй покатили дальше. Нихуя себе, да посрать. Ах, фу, жесть, конечно. Чуть-чуть камеру подзагнем. Палку потерял. Ох, мокрый. Сука, снег. Видите, снег. Аленка, к нам только не иди. Это вообще пи***ц. Такая вот тут жопа. Обратно спускаться. Это, конечно, нечто, блин. Я сейчас чувствую, как у меня в ногах вода хлюпает. Ёпти мать. Ёбаные камни. Смотрите, как камень, да, с такой горы может разогнаться. Смотрите. Ого, я сейчас... Жесть. Все камни сыпятся, да? Это, конечно, пипец нахуй. Это жесть. Опасно! Да похуй вообще. Тут ручей, они скользкие, знаешь какие? Но даже сухой камень. Конечно, уже темнеет. Мы идем по этому непонятному недоручью. Пускаем камни. Ну, жесть, конечно, полнейшая. Не рассчитали мы маленько вот с этим водопадом. Алена пошла вон туда вот по лесу. Поверху. Потуда. Надеюсь, там лучше тропа будет. Она еще быстрее спустится. Ну, конечно, жестко. Погода ухудшается очень сильно быстро.
Короче, сейчас пошел сильный дождь. Какой дождь, снег пошел. Это снегопад просто, посмотрите, вон Влад где, да? А, это жесть! А нам еще до озера почти час идти метелить. Конечно, это вообще полная жесть. Да, вот сейчас я отойду маленько. Решили спуститься. Алена там где-то вот сверху. Не знаю, я ее орал, она где-то там орала оттуда. Но буду ждать, что делать ее нафиг. Надо ждать ее обязательно. Ну ладно, может до рюкзаков дойдем, может сама спустится, фиг знает, нафиг что делать. Но я бы ее здесь подождал. Алена! Алена! Все, Алена вот сзади идет. Дождался ее вот с этих вот гор. Тяжело идти по этим камням. Конечно, жестко. Влада я отправил вперед. Он ушел по судопоручению вперед. Не, точно мы сейчас до озера не пойдем. Сейчас чуть-чуть спустимся вниз. Там, где было костровище. Там поставим свой лагерь. Будем отогреваться. О, Саша, красавец! Файно, пускай греется, я рад, что, блядь, у вас все хорошо. Даже лучше, чем у вас. Я дошел вообще нормально. Да, по тропе шел. Я по тропе шел вон там, но я вышел вон там, прикинь, и Файна такая направо поворачивает и идет сюда. Нифига себе. Я такой, Файна, наверное, знает, ну-ка. Доверился ей, пошел, реально, вот он, сундуки наши, нахуй, блядь. Я у тебя, кстати, горелку там пошарился, еле-еле нашел, нахуй. Пиздец. Потому что иначе бы я не разжег костер. Да. Ну все нормально, красавчик, нахер. Это невозможно хорошо. было, вообще пиздец. Короче, пришли мы в лагерь, хорошо. Саша уже разжег костер, он нашел вот эту вот горелку, которую я купил. Вот это вот газовый резак. Хорошо понадобилось? Классная Конечно, вещь. я не смог так разжечь, и даже с ней еле-еле разжег. Но. Файна, когда вернулась ко мне от вас, я принял решение возвращаться. Правильно. Потому что это просто гон, ветер сдует, я замерз, ноги промокли. Файна уже лапы начинают подниматься одну на вторую, короче. Я понимаю, что я посмотрел, было. Лапы у него уже подмазолены, знаешь, уже на красный, натерты. Все, короче, мы сейчас вот будем греться, ноги свои подсушим, короче. Но, кстати, если что, здесь эти взял ветки. Маленько отогрелись у костра. Ну как, минут 10 постояли. Ноги чуть-чуть отогрели, а все равно обувь вся мокрая. Короче, сейчас идем ниже. Там, где было более-менее хорошее место, где можно поставить палатку. Все, идем туда сейчас вниз. Спускаемся по этой дороге. Короче, сейчас уже, наверное, где-то 11. Не знаю, слышно сейчас ау, орут. Ну, я выбежал, фонариком сейчас свечу. Вот смотрите, вот таким фонариком. Будет, не будет видно. Вот. Там что-то видно, они идут. Но я здесь буду стоять и ждать, пока они, чтобы сюда не подошли. Потому что могут заблудиться, да? Вот так вот, точнее. Во. Они могут заблудиться, буду фонариком светить. Ну, вообще холодно, короче, люто. Здесь ребята, они костер жгут, я не знаю, сможем мы к ним присоединиться или нет. В натуре люто холодно. Я палатку более-менее успел разложить. Конечно же, есть опять. Короче, вообще я не понимаю, нафиг мы в это влезли вообще. Расходится воздух. Отличные рюкзаки я сейчас туда. А? Позови ее. Файна, иди сюда. Файна, Саша, иди. Вот. Иди. Файна. Пойдем. Файна, вот. Сука, вы выживи его, пожалуйста. Файна. Вот. Файна, тебя хозяин зовет. Иди сюда, моя хорошая. Давай. Файна. Пошли. Саша, иди. Вот. Пошли угостить тебя там. Пойдем. Саша, иди. Пойдем. Иди. Давай. Друзья, нас будет трое ночевать в этом уютном доме. Мы немножко успокоились. Я думаю, сейчас нужно бахнуть и приготовить лапши какой-нибудь. Просто поесть. Пожалуйста. И согреемся, конечно. Все. Сейчас мы временно прерываем нашу трансляцию. Баллон холодный. Короче, баллон замерз. Мы греемся в нашей палатке. Жгем кислород. Согрелся? Ну, по крайней мере, я себя чувствую комфортно. Как у тебя, Влад, дела? Потеплее стало хоть. А так вообще жутко.
Еще пойдешь в гору? Да. Молодец. А ты пойдешь еще в гору? Ну, естественно, как мне вас, раздолбаев, нафиг куда-то в горах контролировать? Вы же вообще без меня помрете, блин. Короче, Дениска вообще даже слова не может сказать. Нахуярился, пиздец. Ну, ребята, на самом деле все нормально. Единственное, что мы не рассчитали, что все-таки подъем и спуск более затяжительный оказался. И мы сейчас в такой неловкой ситуации, когда мало воды. Но она есть, но ее мало. Ну, мы не знаем, будем мы что-нибудь кушать, готовить или нет. Потому Нет, что у там нас Саша есть еще. же паштет, есть шпроты, можно таким обойтись. Да, ну что-то горячее надо. Друзья, если вы еще не поняли, что мы отчаянные путешественники и не подписались на наш канал, подписывайтесь, пока не поздно. Иначе пропустите самый смак. Впереди будет еще интереснее и невероятные выживания. Биалгрифц, привет! С Сибири. Короче, проснулись мы около 8 утра. Жесть полнейшая творится. Все мокрое. На улице тут такая зима. Все в снегу. Покажи, Влад. Кроссовки, короче, мокрые. Одевать просто их жутко. Все эти. Что, Саш, как спалось? Да нормально, кстати. Нормально. А ты не промок там? Ты без накидки спал, что ли? Ну, я не промок вообще. Просто вот смотри, что стоит. Короче, Саша сейчас увидите, в какой палатке спал. Файна там покажи внутри. В такой вот палатке он спал. Вон там Файна внутри. Файна, хорошо? Сейчас, короче, мы пойдем за водичкой с Владом. Наберем ее, вернемся в лагерь, будем кушать, отдыхать. Ох, так-то очень холодно, нужно отогреваться. Ну что я хочу сказать, вот такие вот у нас приключения интересные. Блин, колени тоже уже гудят. Вода, оказывается, очень рядом была. Если мы знали бы вчера, может, сюда бы и сходили, да, Влад? Сразу бы воды набрали бы. Зато был бы горячий чай у нас. Короче, все, здесь мы теперь у костра, все греемся. Алена пловик готовит на нашу команду. Дымится, парит. Файна вон возле костра. Лапы не сожги. Вон Сашка, Владик. Да, здравствуйте. Владик, Владислав, да? Файна греется, вот покажи. Да. Сама пришла, прикинь, вот греется. Тепло. Надо подбросить. Да. На. Там смотрите, следите, ну. А ребята в горы пошли. Ну, удачи вам. Хороших свершений, хорошей погоды. Да. Джеку хорошо, у него шерсть, да? Джеку? Вот Джеку ему вообще замечательно в такую погоду. Вообще кайф. А как ты клапан? Никто не знает, только он сам. Файна, иди сюда. Сюда иди. Судя по Файна. тому, судя по Палка. ранее, вроде бы как кажется, что А вы его взяли так какого? Молодого? Настя взяла его уже взрослого, но ему оценивалось, короче, год-полтора. Наверное, потому что там скалы, там одни камни. Там Алена, ты в каком состоянии? Что у тебя под глазом левым? туда долетело за сколько, Правым. блядь. Ты что, подожди. Ты что, все? Нахерачилась, что ли, с Владом? Дай мне посмотреть, пожалуйста. Правый глаз, правое веко. Правая. Ну вот здесь где-то. Ё-моё, Алена. Иди в палатку, все, ты наказана. Месяц здесь жить будешь. Шучу, завтра на работу давай собирай шмотки. В чем идешь, в чем не идешь. Беспредел, конечно. Кстати, ребята, которые ушли уже очень давно, они до сих пор не пришли еще, да?
Короче, на озеро слетали, я думаю, вы сами все увидели. А ночевать там не очень. Лучше здесь остаться и, если хочешь, до него сходить. А мы слетали. Ну, вон над нами чисто коптер. Все, сейчас собираем манатки свои все. Потом идем палатки собираем. И идем домой, потому что время уже много. Надо позы поесть в Аршане. Все. На этой нотке мы заканчиваем наш разговор. Так что... До свидания. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки, пишите свои комментарии, если хотите видеть дальше такую вот жесть.